Батуторный скин мисс. Сразу говорю, ногти, сапожки и головачок за робоксы, но не у меня за код. Давайте начнем. В шляпе пишем. Коричневый, глазная олень цвет D2, но у меня почему-то главный. Ладно. Берем вот эту масочку, заходим в волосы, пишем вот эту фразу. Берем вот такие кудри, можно сказать. Теперь заходим в очки, пишем царапина по-английски. Берем царапину вот эту. Также теперь по-английски пишем веснушки. Я с переводчиком буду. Так, берем вот эти веснушки. Теперь заходим в шляпу, пишем pink band, вроде банд, как там, ну ладно, банд. Угу. Вот так вот вроде. Угу. Пишем. И берем вот этот бантик. Такой маленький тут. Прям. Так, теперь заходим в очки. И можно пролистать и взять какую-то челку. Вообще можно. Вот такую, например. Такс. Ладно, извините за посторонние звуки сразу. Пишем в кофте пинк. Берем такую кофту. Заходим в брюки, пишем также пинк. Или просто найти какие-то брючки. Или что-то вот. Найти такое, например. Я возьму такое, потому что они хорошо смотрятся очень. И сейчас я возьму такие анимации просто обычные. Никаких котиков не будет, потому что это слишком долго будет. Так, и можно какую-то сумочку добавить какую-нибудь. По-английски тоже сумка будет вот так вот, да? Сейчас вот так вот пишем. Берем. Сейчас покажу такую сумочку. Можно такую. Я возьму вот эту. И такой кулончик, скажем, сейчас покажу. Где он? Вот такой вот. И еще можно вот такой взять. Но он слишком большой. Можно вот эти взять. Вместо одного большого. Вот, так вот. Ну что, вот такой вот скин получился. Подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.